Ну, все началось как обычно. При торможении появился скрежет. Сначала иногда, вот, а теперь уже совсем часто. Я решил, что тут два варианта. Либо в колодке что-то попало, какой-то камешек, вот, либо, что более вероятно, это срабатывает индикатор износа колодок. Такая железная штуковина рядышком. Вот видите, я раскрутил уже суппорт. Вот, интересно, что у нас тут под низом. Так, это не колодочки. Кстати, колодочки, смотрите, довольно-таки не изношенные. А что же это, интересно? Тут скрипело. Индикатора я не вижу. Так, ну-ка. А здесь что? И здесь нет индикатора. Ну, износ, честно говоря, маленький. Так, а где наш любимый штангоциркуль? Посмотрим. Да, я же визуально-то проверял колодки. Вроде как были не изношены. Так, ну вот она. Толщина. Получается сколько? 16 миллиметров, чуть меньше. 15,9. 15,8. Ну, не знаю, никаких камешков. Ничего нет. Ну, интересно. Это у нас внешняя колодка. А это внутренняя. Что же это скрипело? Непонятно. Ну, сейчас посмотрим по инструкции, какая допустимая толщина. Ну что, посмотрел. Минимальная толщина 6 миллиметров. Ну, извините меня, 14,6 это как-то большая разница. Собственно, меня это удивило, потому что я в прошлом году все менял колодки. Может, позапрошлом. А тут 16 миллиметров. Ну, короче, до износа еще далеко. Что же у нас здесь? Да ничего. Немного ржавчины. Немного износа. Никакого криминала я не вижу. Пальцы я смазывал. Вот специальная смазка для суппортов. Вот это я уже вытер. Вот он, суппорт. Так и оборвать можно. Вот там внутри полно смазки. Вам не очень видно. Но смазка там должна быть. Посветим фонариком. И заодно сам посмотрю. Ну да, вон она смазка там. Все на месте. И когда вытаскивал пальцы, не все были в смазке. Да, странно. Но скрипело и слева, и справа. Ну что, сейчас все почищу, поставлю на место. Посмотрим, что будет дальше. Хм. Как говорится, загадка. То ли науки, то ли еще чего. Разобрал левую сторону. Видите? Все, в общем-то, тоже нормально. Колодки тоже толстые. Ну, есть следы касания, да. Вот, например, на внутренней нет следов.
касание на наружной есть. Но это, собственно, так и должно быть. Суппорт прижимает ее. Вон они, следы на суппорте. Там еще есть одно блестящее место, но это, похоже, я отверткой зацепил, потому что, видите, на внутренней колодке следов нет. Ну, никаких камней, ничего я тут не обнаружил. Может, конечно, он и выпал, но не думаю. Как видите, она чуть-чуть поцарапана. Ну, то может я отверточкой сейчас сыпану. В общем, как-то странно. Сколько у нас там был размер? 15, 16, 14. Здесь у нас получается внутренняя у нас 16, наружная чуть меньше, наружная 15,6. Очень странно. Ну, буду собирать. Диски тормозные, кстати, тоже менены не так давно. Ну, колодки новые относительно. Прошли, может быть, 1020. Не вижу косяков никаких. Может быть, вот эта пружина прижимная слабая стала. Ну, не знаю. Можно купить, попробовать поменять. Да, вот еще, если ставить колодочки на место, то есть они здесь ходят нормально, выходят легко, туда-сюда ходит легко, направляющие не в грязи, здесь все нормально. Ну, посмотрим. Причем одно замечание, то есть скрип колодок не такой вот тихий свист, как бывает именно при плохом материале колодок, а нет, он такой скрип, как металл по металлу, то есть как будто что-то трет по диску или что-то такое подобное. Попробую записать, может быть, приложу к этому видео. Но вот я что обнаружил, видите, суппорт ходит в своем месте посадочном. В общем-то, это, наверное, нормально. Не знаю, насколько на новом это должно проявляться. Вот видите, снизу то же самое. Вот, и звук, когда срывается эта отвертка, вот такой похожий, как вот на этот скрип. Вот, слышите? Может быть, это просто тупо слабые пружины стали. Они же родные, я их ни разу не менял. Пробег 182 тысячи. Ну, попробую поменяю эти пружины и посмотрим, что получится.